Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Ирина, я практикующий специалист общей практики психосоматики. Сегодня я хочу вам дать один очень хороший рецепт. Не обязательно бегать по аптекам, когда начинается сезон простуд, и покупать дорогостоящие лекарства. Возьмите кедровую шишку, поставьте ее в кастрюльку, налейте доверху воды, то есть доверху не кастрюльку, а саму шишку, и на медленном огне ждите, пока половина этой водички выкипит. Потом мы берем эту водичку, сливаем аккуратненько в какую-нибудь емкость, процеживаем, да, и ставим ее в холодильник. И когда случилась у ребенка или у взрослого простуда, кашель, пьем по 5 капель с кофе или чаем. И ваш организм вам скажет спасибо. Подписывайтесь на телеграм-канал, на